Метель гуляет за окном, в стекло скребется, все спит давно глубоким сном, а ей не имется. То завизжит, то запоет, то тихо плачет, то белым лебедем плывет, то тройкой скачет, шумит, куражится метель в обнимку с ветром и стелет мягкую постель на километры. До самой утренней зари кружиться станет, а как погаснут фонари, метель устанет. Раскинет белый пеньюар под ноги людям, уляжется на тротуар, спать сладко будет. А я, проснувшись раньше всех, увижу сказку, прощу метели дикий смех, шальную пляску.